Какая красота будет. Вот так вот было, вот так вот станет. Надюша молодец. Нам сейчас сделают красоту. Все, мы террасу уже начинаем открывать. А, конечно, у нас выйдет дитя. Она будет поливать, мыть его. Сейчас, сейчас ты душ, Душ, землю, душ да? понимаешь? Снега не было, земля не пропитанная влагой. Они, замер... Они не замерзнут? Петрович, плюс 17. Я не знаю, у меня плюс мне холодно, я хожу еще в пальто. Это ты тут у нас, кассовый аппарат. Mm -hmm. Она поливает с аппаратом. Прием. <laughs> Это вот, мы как-то, когда его посадили, да, первый год, получается. Камелия. Камелия вот, начала, э -э начала, на на начала вять, а потом оказалось, что мы его мало поливаем. Да, теперь ты его много поливаешь. Много, любит, да. вод воды очень много любит. Надо поливать немедленно. Да. Что там? Ну, это вообще задача глицинии, чтобы она полностью здесь сделала нам тень, да? Гарантируешь тень в этом году? Нам надо срезать, Петрович, полтополя. Чтобы у нас да, меня посадят столько, столько лет, я не отсижу. На таком, вот, вот у нас, конечно, этот тополь, этот тополь у нас, конечно... Все, в ресторан клуба вон сидит, вот прожил, сидит, контролирует меня. Кирина Юрьевна на банкеты. Она примет у вас банкеты. Ну, ботаники у нас сегодня, да? В у нас, урак, все, уже, все. Заходите в гости.